Все ж таки приємно починати ранок з чашечки Якопс Монарх, потім весь день панує гарний бадьорий настрій. Дивіться, хто на нас прийшов! Співак гітарист та композитор, творчий доробок якого сягнув 17 альбомів та трьох сотень пісень. Справжні народні хіти, дорогі мої старіки, скріпка ліса, зелені глаза. І це далеко не повний перелік його найвідоміших пісень, стиль виконання яких орієнтований на традиційну мелодійну поп-музику з елементами року і блюзу. Зустрічайте у студії сніданку з 1 плюс 1» співак Ігор Саруханов. Щоранку на канале 1 плюс 1 аромах Самит Кави Якобс запрошує гостей. Вот так завжди, только на студии наполнится Аромок Самит Кави Якобс Монарх, одразу з'являются гости. Сегодня у нас музыкальная пятница, это традиционно в студии Снеданка с 1 плюс 1. И сегодня у нас в гостях гость, которого мы очень долго ждали, впервые в студии, Игорь Старуханов. Игорь, ваш кофе. Спасибо. Доброе утро. Доброе утро. Sí. Рад видеть вас, и мое почтение. Да, и это действительно я сейчас без тени иронии говорю, что для меня это действительно честь. Потому что э, как когда-то вы, будучи гитаристом в школьном ансамбле, мечтали попасть sí. в цветы группу. Да. Так я когда-то тоже мечтал попасть к Анастасу Алексеевичу в театр. И э, слава богу, что проработал там три сезона. И У -у -у. от этого э, безумно счастлив. Поэтому для Прекрасно. меня это вообще знаковая встреча сегодня. Я рад, что вы приехали. Как Киев вообще? Прекрасно. Ну, Киев Давно я при... люблю, люблю, каждый год. Обязательно а давно по, были? по два Последний раза раз. в год я бываю в Киеве всегда. Но вот э, с таким концертом э, не так часто. Я думаю, для меня для меня это тоже большое событие, потому что в основном я выступаю на родине у себя, значит, в России. Но вот решили сделать концерт такой проверочный. И вы знаете, дорогие друзья, для меня это очень важно, например. Э, это это вот не шантаж, поверьте. Если мне мне сказали организаторы э, этого концерта, mm. что они они сейчас наблюдают, если зал будет полный, прям вот цитата, то тогда э, у меня будут концерты в Харькове, в Донецке, в Днепропетровске и в Одессе. Ну вот в общем вот. что-то мне и... сказать что будет полный, потому что всю неделю надеюсь, к нам звонят надеюсь. зрители и просят билеты, потому что а -а -а. Э, там несколько билетов мы разыграли, но, к сожалению, мы же не можем все, да. Но желающих просто море. И Аминович, мы значит, Слава это Богу. действительно, Слава потому что. Богу. А я еще раз напомню, что концерт Игоря Суруханова сегодня в Доме офицеров столичном, э, в столичном в 19:00. Э, но ну, вы можете, конечно, звонить 494-1194, код Киева 044. Мы ждем ваших звонков, ваших вопросов нашему да. дорогому гостю. Да. Э, давайте про концерт поговорим, Игорь Владимирович. Э, Все-таки какие старые хиты вот уже знакомые, известные э, прозвучат? Я могу перечислить, И э... что будет нового. Могу перечислить. Ну, новые обязательно будут. Я хотел бы сказать, что в этом концерте, кроме тех известных песен, ну, допустим, парень с гитарой, зеленые глаза, дорогие мои старики, желаю тебе, скрипка леса, «Поминально», ящики. Ну, там, можно говорить долго, это порядка 20. Я бы хотел еще напомнить всем, что. Сегодня, сегодня год 30-летия группы «Круг», к которой я имею непосредственное отношение. И, кстати, чтобы было понятно, первый концерт группы «Круг» прозвучал в 1982 году в Харькове, в Хемзе, насколько я помню. Это был самый первый концерт группы «Круг». Вот, он был на Украине. И я бы хотел просто напомнить такими цитатами, ну, как я вспомнил несколько песен из репертуара группы Круг обязательно сегодня для любителей этой группы. Так что сегодня два в одном будет. И, конечно же, я здесь сыграю песенку там, одну или две, которые были написаны буквально вот в прошлом году. А, дочери своей посвящали песни уже то Ну, но не какие? то что песни 10 песен 10 песен. 10 песен 10 песен весь альбом прошлого года который называется алые паруса и песня алые паруса и вообще там много песен там есть песня лялечка в конвертике на самом деле не лялечка это я это так для а всех любочка в конвертике будет на концерте сегодня да ну я могу просто на гитаре если у нас будет время возможность обязательно сыграю я играю под гитару она до достаточно проникновенная. такая. Игорь Арменович, подсказывает ага. что у нас уже есть зрители. Есть. Давайте Отлично. возьмем трубку. Алло. ранку на канале 1 плюс 1. Аромок самый ткавый Якобс. Запрошу его ага. Алло. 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 Доброго ранку, вы в эфире. я вас звати? Представь... Представьтесь, пожалуйста. Добрый, добрый день, меня зовут Миша. Михаил, вы откуда? Вы из Киева? Я с Киева, да. Очень а, приятно видеть такого метра. Здравствуйте. Э, на песнях, которых я вырос. Э, я также начал где-то 13 лет свою музыкальную деятельность. И в те времена песни Игоря Саруханова очень были популярны, так же как сейчас. Сейчас даже работая в ресторане много заказывают песен Игоря Саруханова особенно я вам скажу мои... даже в караоке поют дорогие мои старики но у меня вопрос к игорю да. э, во сколько он начал свою музыкальную деятельность я И... могу сказать и, и, и помнит ли он свою самую первую гитару, на которую он начал Гитар. играть? Гитара, да. По, самая первая гитара э, ну, в, те, в те годы. Это обычная простая гитара. Мне папа купил для занятий. Она стоила 7 рублей 50 копеек. В Ленинградской фабрике. Да. Ленинградской фабрике, да. Совершенно да. верно. Потом, когда я уже, у меня уже так сказать, в музыкальной школе были успехи, заказали. Заказали у мастера гитару. Это большая, это, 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 это просто это считает большое событие в меня, для меня было. Мне заказали у мастера гитару классическую, потому что я учился по классу классической гитары. То есть можно сказать, что вот с самых первых там к, самого первого класса музыкальной школы и можно начать эту, сказать, что я началась деятельность, потому что она она родилась сначала в голове у меня, понимаете, uh -huh. моя деятельность, потом она перенеслась а, в школу в обычную общую образовательную, где я создал первый за историю школы номер 6 города Долгопрудного ансамбль. Как рок, с так Никакого ничего, просто названия не было. И вы знаете, удивительно, но потом, значит, где-то с 9 класса, в 9 классе я закончил, значит, распустил ансамбль в школьный, и меня пригласили в институтский ансамбль. А институт у нас там, кстати, известный, физико-технический институт московский, МФТ. Ты где копиться, профессор. На минуточку, вот, да. Да, на минуточку. И э, сразу на третьем курсе ребята меня пригласили с третьего курса, и ансамбль назывался. Аквариум. Никто не знал, что есть БГ, вот что да. есть аквариум в, в Ленинграде. Просто этот ансамбль назывался Аквариум, я им руководил. Вот удивительно. Мне еще история нравится. Со школы вы любите рассказывать про любовь, про которая была... Я, кстати, отвечаю на вопрос. он классница, да? Наверное, первая песня, да. Вы знаете, я влюбился в шестом классе. Первый раз я узнал, что это за чувство. Этому чувству я посвятил всю свою жизнь. Я пишу об этом, потому что об этом можно писать нескончаемо. И просто единственное было, было одно но: я был в шестом классе, а она в десятом. Вот. Но у нас у нас были были какие-то вздохи на скамейках, не больше. И это была настоящая любовь. Я испугал бабушку, маму, папу, значит, потому что я не ел, не пил, не спал. Вот и вдруг Господь Бог, наверное, чтобы я совсем с ума не сошел, он, значит, послал мне сверху такую вот смс-очку в виде песни. Ну, а сейчас Бог, потом, потом я еще потом плод еще... вашей любви, кстати. Это, потрясающе. и вот сейчас, я, я благодарен благодарен этой девочке, что она. Э, Пробудила во мне эти чувства, я узнал, что это такое. А Господь Бог как-то так просто меня э, немножко отвлек, потому что можно было сойти с ума, понимаете, да? И я удивился, что я оказывается умею писать, только я ж вон какой. И вот эти все песни я исполнял в этой школе: на танцах. И она танцевала в Здорово. понимаете? Ну, а сейчас да. ваша любовь, я знаю, в Сочи, да? Да, она сейчас Правильно. в Сочи, Зачурки. ее зовут Любочка, ей 4 годика через 4 дня. Отлично. Ну, да. вы передавайте от снеданка от нашей программы, от наших зрителей поздравления. Надеемся, что, может быть, когда-нибудь вы и с дочуркой. Вот, если я привезу приедете, ее, обязательно приеду. Да, позвони, Тем более, скажу. что вы в Киеве часто бываете. Да. У нас да. есть еще один зритель на связи, так. на связку. Вы разумеете украинского? украинскую, нет? Так, Соус да. Давайте возьмем трубочку. Ну, а то, о чем вы говорите, я понимаю. Алло! Алло? Доброе утро. Алло, доброе утро. Доброе. Как вас звать? Э, Ирина? Очень приятно, что хорошее настроение. Доброе утро. Я бы хотела вот, значит как бы с пожеланий э, Игорь. Спасибо вам, что вы у нас есть. Спасибо. Э, это во-первых, во-вторых, мы с моим мужем в свое время когда-то ваша песня вот зеленые глаза. Вот я обладательница этих глаз. О, вот и ваша песня когда она звучала муж все время смотрит на меня улыбается подмигивает твои зеленые глаза мне на беду и вот эта беда 23 года уже <плесу> <Вот>. <плесу> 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 я счастье. бы хотела вам пожелать много здоровья счастья семейного так как вы его обрели Спасибо. вот дело в том что читая все ну, статьи там о вас вас жизни вот как вы пережили утрату родителей это все конечно сказывается вот и даже лена бывшая ваша супруга отзывалась у вас такие приятные слова что мне даже хотелось вот как бы была бы на ее месте никогда в жизни я бы от вас не ушла она киевлянка кстати лен Спасибо вам огромное. хотелось бы, вот по поводу ансамбля Круга, я читала недавно, вот, что вы где-то хотели бы уже как бы... Да. Э, ну, организовать эту встречу и сыграть вместе, да. вот всех собрать, да, да. вот и когда это может быть ну, произойдет. Я, я вот... почти всех собрал, просто дво, ну, двоих, видимо, невозможно из-за отсутствия в стране, но нас а, а, основных три вокалиста, слава богу, есть, это Гетманский Женя, Владимир Васильев, который спел тоже очень много песен, и я, и моя, моя команда просто может там в виде барабанщика и клавишника mm -hmm. могут, могут всегда поддержать. Держать. То есть можно считать, что основной состав группы круг существует, есть. Я хотел бы в этом году э, выпустить, попробовать еще успеть в этом году выпустить пластинку новую группы круг и сделать презентацию в ноябре или в декабре. Вот. Такие Спасибо планы. вам за ваш звонок. Э, Игорь Арменович. у нас да. совершенно мало времени уже остается. Ну, То есть 40 секунд мне подсказывает, мы должны прощаться. Такой блиц вопрос от меня, да. если позволите да. мне, что если вы сочтите, что это некорректно, можете не отвечать. Пожалуйста. Вот Игорь Саруханов, что должно произойти, чтобы вот дружба для Игоря Саруханова умерла? Вот допустим с кем, то знаешь, как у Высоцкого, если вдруг оказался вдруг. Вы Знаете, я сейчас отвечу. Может быть, все что угодно вплоть до предательства. Самое неприятное, что что человек, который это сделает, что ему нужно много времени, чтобы осознать свой поступок потому что он останется для меня другом, который сделал ошибку. Вы сможете простить? Конечно. Спасибо, Хорошо. что к нам пришли, что нашли время к нам. Ну что, я еще раз напоминаю вам, что сегодня во дворце...